Всем... простите. Всем привет, с вами снова Марк 1.775 и сегодня мы продолжаем играть в танки онлайн. Я недавно купил себе этого. У меня было 30 тысяч кристаллов, была скидка на огнемет М1. И, ну, не только на М1, но еще на, ну, в общем, на, все, на абсолютно все модификации. Вот я решил его купить и Викинга тоже. Вот там один. И теперь я забираю и купил я еще на 7000 нарку. Да. Но, как вы видите, я уже нарку потратил. Да. Вот, и, теперь мы будем выбивать первое место. Хотя что здесь? Так Ну как О, давай, давай, давай. Да, детка, мы взяли крестики и мы попытаемся добить до 30. Это. И... Дед... Дед, блин. Мы попытаемся добиться до 30 килов. это такая битва, что вообще, что вообще нагибать можно. Вот этот мой друг сейчас звонил. Ахалоу. Так. О, 26 килов. Блин, такая битва. Вообще, как здесь килл набивать? Ах. На, ну, пошел ты. Я не буду даже тоже оборачивать башню. Так. крысы. Так, как вы видите, у меня уже очень мало кристаллов, да. Этот летсплей будет не так уж и долго идти. Да ладно, ты уже догоришь так. Иди. А, да, ну да, конечно, он на Ну ладно, ничего. Он крис, но я играть брать не буду. Хотя не буду. О, иди. А, блин, меня лаги. Стой, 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 стой. Да, я его вынес. Минус, минус. И, и это минус. Давай, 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 только не Давай, да. Блин, он обкручивает. А, Кало. Ого, два криса. А что для такого? Два Криса. Ничего. Мир. Мир. Нет, не мир. Я из Акарпатья, и он тоже, потому поэтому не обращайте внимания. внимание простите, за, за мой голос, а то я уже так что-то у меня вообще не то что случилось в жизни про что я говорю в общем не обращайте на, э, не, внимания на моего друга что он пишет в чате на украинском языке ну то есть не на украинском а он из украины я тоже вот и он пишет на закарпатском языке потому что там закарпатия не такой язык как в, в украине немножечко по другому Хотя это и есть Украина. Так, и мне дали 221 кристалл. Ну, я уже добил до конца. Ладно, буду с вами прощаться. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментируйте. Всем пока!